Audi не запускается. Так, ну начинаю ремонт по Audi. Сейчас для начала будем включать зажигание, смотреть, что у нас есть по питанию. И вообще запустится ли у нас бензонасос. Так, подсоединил аккумулятор. Так, включаем зажигание. Так, слышим, насос у нас отрабатывает. Тут ничего не трогал, все как стоит, так стоит. Сейчас будем смотреть на питание. Будем смотреть питание, так, датчика холла. Но у нас вот здесь почему-то отломанный. Вот это место. Надо будет тоже смотреть. Снимать перед тем, как крутить. Так, посмотрим по питанию. Здесь у нас должно быть на боковых контактах по минус-плюс 12 вольт. Сейчас проверим. Так, вот боковые контакты у нас. Питание есть. Так, сейчас посмотрим еще теперь на датчики температуры. Вот здесь он стоит. Здесь должно быть так. 5-вольтовое еще питание должно быть. И на датчике дросселя тоже должно быть. Сейчас посмотрим. Так. Стой. Куда поехала? Стой. Так. Теперь будем проверять два датчика. Вот они. Коленвала. Два датчика коленвала есть. Один коленвальный, а второй не помню, как называется. Сейчас посмотрим. Здесь должно быть сопротивление у них. У обоих. По-моему, по 800, что ли. Сейчас посмотрим. Так, получается, на боковых контактах, вот, на обмотке здесь вот, нету у нас ничего. Так, этот датчик у нас идет вниз. Вот он идет. Вон там какой-то он, по-моему, порванный чуть-чуть. Сейчас надо будет смотреть, что это за такой датчик у нас там. Так, вот на этом у нас есть, что я проверял только что. До этого. Здесь у нас было, а вот здесь у нас нету. Так, сейчас буду его снимать, потом посмотрим, какая там проблема была. Итак, получается, вот этот датчик, который я снял, вот я его отрезал от разъема. Тут еще вот получается вот такое, но эта проблема не там, потому что отсюда уже у нас не прозванивается. Вот ставим тестер, в общем, она 0 показывает. Вон там 0. А я нашел у себя датчик тоже такой же, только он уже идет. Тут же два датчика таких. Один вот здесь стоит, а один вон там стоит. И это, который вон там стоит. Он тоже очень похожий. Его прозваниваешь, 800 Ом показывает он. Вот. Сейчас его буду откручивать, ставить. Так, получается, провел датчик, который временно без шунта, получается, без массы. Без массы вот такими временными проводами его провел туда. Потом уже буду другой датчик уже ставить будем. Потому что этот уже не рабочий. Вот, все. Сейчас проверил импульсы на выход на коммутатор. Есть уже. Сейчас будем пробовать. Вот один раз попробовал, уже почти запустилось. Покажу еще раз, попробуем запустить его. Вот уже, все, уже пошла. Сейчас будем глушить, что там много чего собирать надо. Вон дым какой идет. Так, ну там далее еще по Audi были проблемы по регулятору холостого хода. Потом были проблемы, там блок предохранителя я поменял. По регулятору холостого хода, потому что обороты он вообще не держал у нас. Холостого хода не было. Поменял регулятор. Так, проверил питание на регулятор. Приходит все там. У нас 4 провода на регуляторе. Получается боковые и центральные. Там при включении зажигания 10 вольт пробегает. Ну, то есть питание там есть. Ну и в принципе все. И машина была отдана. Все, кому понравился такой коротенький ролик про оживление, ставим лайки, подписываемся на канал. Всем пока.